Прийшов час по-іншому поглянути на харчування вашого улюбленця. Спонсор показу торі Проплан. годує і водночас захищає. Перші домашні тварини оселилися з людиною. Більше 10 тисяч років тому раніше їх цінували за ту корисну роботу, яку вони виконували в господарствах. Сьогодні ж домашні улюбленці. Це наші найкращі розрадники і створіння, що дарують нам радість. Мої вітання, як завжди, на п'ятому каналі у цій порі. Програма Зооакадемія. І я Дмитро Бережний. Дмитро Бережний, кандидат ветеринарных наук, доцент анатомии, член правления Украинской ассоциации ветеринарных лекарей дрібних тварин. Практикуючий хірург, винахідник, автор понад 60 наукових статей, 6 науково-методичних розробок, володар нагороди визнання року. У 2012 році номінант на відзнаку Золотий скальпель України. Проходив стажування у клініці Корнельського університету, штат Нью-Йорк, США. досвід ветеринарної практики більше 20 років. Гуманно чи ні? Потрібно чи не варто? Десятки за і проти проводять господарі, коли мова йде про стерилізацію їхнього домашнього улюбленця. Давайте не будемо вірити міфам. І нарешті розберемося, що це за операція і в яких випадках її варто проводити. Сьогодні моїм пацієнтом буде чарівна кішка Нюся. Кошку зовут Нюся. Вона така. индивидуалка, то есть сама по себе. Хочет, чтобы ее погладили, приходит. Не хочет, не приходит. Сегодня мы пришли к доктору с определенной проблемой. Когда у кошки начинается течка, это невозможно просто. Это мяуканье, постоянные крики в квартире. И вот решили ее стерилизовать. Сейчас просто маленькие дети появились, и проблема стала, вопрос стал ребром. Я кішка нюся, мені чотири роки. На жаль, нікому не відомо, як точно називається моя порода, адже мої господарі випадково придбали мене на ринку. Просто я їм надзвичайно сподобалася. Усі, хто мене знають, твердять, що я маю специфічний характер. Насправді я дуже мила та добра. Просто я за свою вдачу консерватор і не люблю непередбачуваних обставин. Добрий день. Здравствую. Да ты зверя такого приобрел? Да. Тух. Аккуратненько. Что случилось? Наболели? Да не, надоели. Как то надоели? Да. А животным такое сказать? Кто котечка кричит, детям спать не дает. А -а -а. Да. Сколько возрастом? Четыре года. Уже четыре года? Взрослая для стерилизации. И что послужило причиной? Я сейчас то, что маленький ребенок появился, и она просто, когда кричит, она не дает ему спать. Понятненько. Хорошо. Значит, в принципе, стерилизация достаточно ну, оправданное средство и для успокоения животных. Они действительно после удаления половых, внутренних половых органов становятся спокойнее. Плюс э, стерилизация дает возможность уменьшить огромное количество заболеваний, сопутствующих. Поэтому я абсолютно за эту операцию. Я всем рекомендую, если э, животное не будет размножаться, то лучше ее стерилизовать. Это и с точки зрения моральных принципов хорошо. То есть, ну, когда животное хочет продолжить рот, а мы ему не даем, то это ну, не очень по-человечески все-таки. Да. Я сейчас пообследую, послушаю там легкое сердце, ну как как все, что в нем работает. После этого мы пойдем сделаем УЗИ. Если бы это была маленькая кошка, наверное, может быть, это даже не нужно было бы сделать. Но раз эта кошка взрослая, то э, вполне возможно, что за 4 года там возникли какие-то проблемы. Чарчик, чарчик. Но мне ж не слышно, не рыжки. <связь> так вроде все хорошо. Как давно животное не кушало? Ну, с утра, с утра не, не было. Это хорошо. Ух. Лови. Лови, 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 лови. Поймал. Да. Надо ее как-то, не знаю, обласкать, что ли. Мой ну, она... умничка. Сейчас я поиграю с ней. У нее, а не Да, сейчас она поиграется. Нет? О! О! Все нормально. Значит, в принципе, все... все понятно? Да. Да. Сейчас мы идем в кабинет УЗИ угу. и после этого продолжаем разговор. Прошу? Хорошо? Хорошо. Пойдем. Идем. Идем так. Все. Что такое стерилизация? Это удаление органов размножения животного. Органом размножения животных кошки является, ну, основным органом, да, производящим яйцеклетки – это яичники. Убрали яичники, нет гормонов, которые заставляют хотеть размножаться, нет гормонов, животное чувствует себя не так, как с гормонами, да и живет долго и счастливо. Если животное все время хочет размножаться, уровень активности достаточно большой. Она бегает, прыгает. Если животное уже беременное, уровень потребления энергии достаточно большой. Она сначала растит детей в себе, потом растит детей методом выкармливания своим молоком вне. А после стерилизации это не происходит. Поэтому, когда у меня доктор говорит, а у кош, кошка после этого становится вялая, она не ловит мышей, она становится жирная, толстая, неподвижная. Кошка из-за того, что мы ее стилизовали, не превращается в коврик. А потому что хозяин забывает, что энергии кастрированной кошки нужно в несколько раз меньше. Поэтому либо еды нужно в три раза меньше, либо нужно давать еду, которая ну, больше подходит для кастрированных животных. Да, существует огромное количество кормов, которые специально предназначены для кормления кастрированных животных. Сама операция несложная, занимает она 10 до 15 минут. Ухода практически никакого после этого не нужно животному. Хозяева совершенно спокойно с этим справляются самостоятельно. Максимум эта обработка шел несколько дней. Ну и как бы дальше животное перестает мучить себя. Нас. И хозяеву. Алексей, на ну, здесь все хорошо. Mm -hmm. Слава богу, за 4 года она осталась жива, здорова и ничем не болела. Поэтому э, сейчас я забираю в операционную. Э, утром вы придете, соберете уже абсолютно э, восстановившуюся кошку и как mm -hmm. бы дальше живите долго, счастливо и не будите вашего ребенка. Все, хорошо. мы пошли. аккуратненько Доктор э, осмотрел кошку, э, не заметил никаких э, препятствий к данному вмешательству. Сделали УЗИ, все в порядке. Ну, говорят, что операция это несложная, вот, быстрая и избавляет от многих проблем. Свербишь у собак досить часто проблема. З якою до нас звертаються їхні господарі. Не помітити такий симптом досить важко. Особливо, коли ваш улюбленець чешеться цілими днями. Свербіж у тварини, у якої немає бліг, може бути визваний багатьма хворобами. Визначити які буває досить складно. Ну, собаки 4 года 3 місяця і Где-то приблизительно года три мы все время обращаемся в клиники разные. Я обошла, наверное, пять или шесть врачей. Я задавала вопросы в интернете. Проблема это то, что наша собака, она все время чешется. Вот мы перепробовали все виды еды. Вот потом мы брали э, анализы, ну со скобы кожи, искали там каких-то паразитов, тоже ничего мы не нашли. Чесаться мы продолжаем, кушаем мы сейчас хорошо натуральную еду. Вот. Ну, зуб не уходит. Я периодически хожу к доктору, потому что если ее не колоть гормональным препаратом, она очень сильно чешется. Привіт, я Бонні. Мені чотири роки. Моя порода йоркширський тер'єр. Я дуже люблю свою господарку і завжди у всьому їй допомагаю. Навіть на роботі у фотостудії. Фотоапарат я поки що ну ще не опанувала. Але попрацювати фотомоделлю це для мене завжди залюбки. О, Наташенька, привіт. Мачу кученька. Привіт, привіт. Звала? Звала! Скорая помощь! Скорая помощь! Да. Моя ухничка! Что случилось? Что за звонок? Цена, никогда у тебя не было настолько взволнованного голоса. Продолжаем чесаться. Есть какие-то наблюдения, может быть, после чего-то? обострение на что-то, может, на какое-то питание, на время суток, на время на сезон года, на вот какие-то утро, вечер больше, ночь больше, день больше после еды, перед едой. Есть какие-то закономерности? То есть она вдруг вот может утром почесаться, на следующий день, всю ночь чесаться? Нет, она Или... вообще чешется. У нее не связано это с приемом пищи, с ночью. То есть надо же ночью чешется, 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 пока не успокоится, а потом засыпает. Скажи, а этот зуд, он в каких-то определенных точках? Или может чесать там ушко, там ножку? Она чешет там, где достает лапой. Там, где она не может достать лапой, она грызет. Она грызет вот это вот, выворачивает себе там, вот между подушечками ест. Угу. Там были такие варианты, когда блохи пробегали. То есть, но ну я это не связываю. То есть, как бы, Вообще исследования отдельно. на наружных паразитов, на грибковые поражения, на какие-то клещевые поражения делали? Неоднократно. То ничего не, ничего не, ничего не, не находится. Ничего, не, ничего находится. не находится. по поводу исследований я слышала, что есть исследование крови на вот эти вот на иммуноглобулины. Да. Если в крови есть иммуноглобулины G, например, или иммуноглобулины E, или еще какие-то, да, которые отвечают за э, именно э, иммунную реакцию или э, аллергическую реакцию, то при помощи этого можно реально хотя бы э, э, отдифференцировать это э, самое страшное заболевание, то есть атопический дерматит, то есть дерматит, который вызывается просто самой собакой на себя. Ну вот совсем если просто. Или все же э, есть какая-то э, причина внешняя. Сегодняшняя тема – это зуд у собак. Или почему собака чешется. В общем, зуд по всему телу, он может быть по нескольким причинам. Это может быть аллергия. Причем аллергия может быть на любой препарат. Аллергия может быть на еду. Аллергия может быть на какой-то конкретный белок. На пыльцу, на, на хозяина. Итак, аллергического характера, неврологического характера зуд может быть свидетельством психических расстройств. При некоторых, впрочем, инфекционных заболеваниях, как, например, болезни Ауэски, они расчесывают себя до кости. Далее зуд может быть как реакция на паразиты. Кстати, этот э, вид зуда наиболее часто встречаемый. Блошиный дерматит при некоторых заболеваниях, например, печени, появляется зуд. Эндокринные заболевания, половина эндокринных заболеваний, заболевания, скажем так, щитовидной железы или появление заболевания э, половых органов могут вызывать в конце концов проблемы с кожей, вызывающей зуд. Ну и, конечно же, дерматиты как таковые. Итого, зуд – очень сложно диагностируемая проблема, которая очень сильно беспокоит хозяева. И хозяева должны знать, что, чтобы выяснить причину зуда и, соответственно, убрать, нужно обратиться к доктору, который сможет отдифференцировать вот эти вот все-все-все-все-все патологии, которые могут вызвать зуд. И, соответственно, назначить соответствующее лечение. Давайте э, начнем с малого. Мы исследуем на иммуноглобулины uh -huh. и исследуем на половые гормоны по результатам примем какое-то решение и скажем так э, попытаемся помочь зверенышу. да? Моя умничка, она на меня не гавкнула. Ай, Ай молодец. Мой. Нет, все-таки все-таки ошибся. Ну так как мы прошли уже все этапы за три года, то есть мы брали анализы на паразитов, мы пытались менять питание, мы подбирали шампуни, э, то есть капали от блох. Э, в моем доме нет ковровых покрытий. Вот. Ну вот последняя надежда – это все-таки попытаться разобраться. На думку кинологов, итальянская порода Канекорсо появилась еще за часів Римской империи. Вони є нащадками боевых собак-гладіаторів. А крім того, Предки цієї породи брали участь у бойових походах римлян, проте сучасні каникорса досить дружелюбні і віддані створіння. Познайомитися з цією породою я пропоную вам в нашій постійній рубриці Історія породи. Трирічний Іванко та однорічний Корсик усе роблять разом. Граються, забавляються та бешкетують. Ми очі труп косі. Часто собачки. Але ну, да. у мене і туша, мене. Собаки породи Кане Корсо розумні та дисципліновані. Вони з задоволенням навчаються і віддано виконують свої маленькі завдання: охороняти територію, господарів та навіть нянчити дітей. І не варто зважати на трохи сувору зовнішність Кане Корсо. Зазвичай ці собаки ставляться із великою любов'ю до членів своєї родини. Агресивність вони можуть виявляти лише у випадку небезпеки. собака очень комфортная в жизни с очень хорошим характером психикой вообще собака охранная но в то же время она очень любит хозяев также мне нравится в этой породе что до преклонного возраста собаки сохраняют активность жизнерадостность старшей моей собаки 10 лет двоим собакам будет скоро 9 лет и Ну, ані не виглядять на своє Тобто вони також готовий болять, і грати радуватися. Фізична міцність, атлетична будова тіла, граціозні рухи, любителі лікани корсу називають цих собак величними. Не менш велична і історія породи. Кінологи переконані, ці чотирилапі з'явилися ще за часів древнього Риму. Тоді вони були супутниками гладіаторів та брали участь у війнах. Кани Корсу завжди була дороговартісною породою, тому таких собак мали можливість завести лише знатні особи за часів. Середньовіччя кана беруть участь у королівських полюваннях на кабанів та ведмедів, сценки таких полювань до сьогодні збереглися на стародавніх фресках. І вже у 18-19 століттях кане корсо все частіше використовують як собаку охоронника За часів Другої світової війни, на жаль, порода ледь не зникла. Лише засиллями італійських вчених на початку 70-х років минулого століття породу відродили. Кане корсо вирізняється здоров'ям. Вони не вибагливі у догляді. Але оскільки це крупні собаки, Цуценята обовязково потребует профессийного дрессирования. Учитывая, что это крупная собака и тяжелая, обязательно ее обучение. Причем со щенячьего возраста. Когда щенок прошел всю вакцинацию, это где-то в возрасте 2,5 месяца. Его нужно привозить обучаться на дрессировочную площадку. Если не заниматься обучением собаки, то в силу своего умственного и психологического развития в определенный возраст, Собачка почне обучають членів сім'ї і свого господаря. Отже, якщо ви вирішили завести собаку породи Канекорсу до вибору цуценя, слід підійти з уважністю. для Канекорсу неприпустимі помісі у родословні через ризик розвитку агресивності або некерованості у дорослому віці. Желательно обращаться в професіональної питомники, смаріть родословної батьків. Щас достаточно більшого покоління собак, родословна має бути повне. Посмотреть психику родителей, хотя бы мамы, посмотреть, как выращивается помет, на каких кормах, на каких витаминах. Как у тяжелых крупных пород есть проблема в породе дисплазия. То есть попросить тесты, это сделать сейчас не проблема. В Україні перші кани корсу з'явилися близько 15 років тому. За стандартами, зріст дорослого собаки, цієї породи може бути від 58 до 68 сантиметрів, вага від 38 до 50 кілограмів. До речі, кінологи переконані, нині кани корсу виглядають точнісінько, так як і їхні давні пращури і стародавнього риму часів гладіаторів. Хіба що сучасні собаки через більш комфортний спосіб життя мають трохи менший об'єм м'язів? Пам'ятайте, спілкування з тваринами робить нас набагато кращими. І нехай у вашому житті будуть лише позитивні емоції. Прощаюся з вами лише на тиждень. До зустрічі на п'ятому каналі у програмі Зоакадемія. в час по-іншому поглянути на харчування вашого улюбленця. Спонсор показу Порі на проплан. годує і водночас захищає.